Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать ко мне в дом, ко мне в гости в мое новое видео. И если есть новички на моем канале, то давайте познакомимся. Меня зовут Ирина, моего мужа зовут Дмитрий, и мы недавно переехали в загородный дом, и сейчас наводим там уют и его обустраиваем. Несколько лет назад мы купили небольшой домик под дачу, и мы его доводим до ума и совершенства. От старого дома практически ничего не осталось, и можно сказать, что муж переделал дом сам своими руками. И по сей день мы вносим какие-то корректировки в дом. Летом мы завершили ремонт в прихожей на первом этаже и в санузле. И если кому-то интересно, то обзор прихожей и санузла на первом этаже я делала, можете посмотреть в моих роликах. Ну а в эту зиму мы решили завершить ремонт в нашей гостиной. У нас там кое-что недоделано. По плану нужно довести до ума декоративный камин и разобраться со стенами. Что касается стен, их нужно доклеить обоями и кое-где выложить камнем. Каркас камина Дима сделал с гипсокартона и придумал такое интересное решение, когда делал ступеньки на второй этаж, и как бы пришла к нему такая идея и мысль, что одна ступенька будет плавно переходить на верхнюю часть камина. Ну и будет служить таким декоративным основанием для него. Ну и пока я рассказывала, что и как мы будем делать и про наши планы, вы могли видеть, как Дима обустраивает этот камин. Вначале он решил его оклеить весь обоями, ну а далее его фантазия пошла в ход, и в голове, видимо, у него есть какой-то план и рисунок, как и что нужно выложить. И затем он каждый камушек подгоняет под свой определенный размер. Если нужно где-то прибавить, убавить, он затачивает. Там у него какая-то такая терка специальная есть ножовка, которой он режет. Это гипсовые, в принципе, гипсовые камушки. Я думаю, что они не сложны в работе. Перед этим он вырезает кусочек обоев, и когда у него уже есть определенного размера камень, он его приклеивает на клей. Скажу вам, что работа такая кропотливая и требует некого усердия. Но внутри и в душе он творческий человек, и это ему только нравится и доставляет удовольствие. Возьмусь предположить, что это гораздо интереснее, чем, допустим, ломать бетонную стену, чем он буквально недавно и занимался. Ну и давайте не пожалеем и поставим Диме лайки. И вот сейчас я вам показываю как раз фронт работы. Дима хочет выложить внутри камина вот этим камушком декоративным, потом перейти немного на углы под лестницу. И с левой стороны, как видите, у нас там вход на второй этаж, лестница, где лестничный марш. Там у нас нет ни обоев, ни камушков, то есть там тоже будет частично поклеены обои и частично уже выложен вот этот камень. И у Димы секрет коленки мы не можем найти старые подколенники. У нас были такие садовые. Я сейчас ему уже заказала новые. И мы нашли такую вот старенькую жилетку. Он подложил, в принципе, мягко и удобно. И все-таки такая ювелирная работа, я считаю, каждый камушек нужно подогнать по размеру, выточить, приклеить и подточить, если не подходит. В общем, непростое это дело. И даже вот тут можно обратить внимание, какую небольшую часть, да, вот этот маленький буквально островочек нужно очень аккуратно выточить, чтобы не сломать, а затем нужно его еще зашлифовать. Гипс обычный. Это гипсовый камень. But mankind won't be destroyed. Max, you and I are working
Дима что мог, сделал за эти выходные. И вот посмотрите, как он уже заиграл совершенно другими красками. На мой взгляд, он стал индивидуальным, стильным и интересным. Ну и если мы решили, что он будет декоративным, то, по-моему, нам это удалось. Дочка попросила вечером приготовить меренговый рулет. Весь процесс я вам не снимала, потому что это занимает достаточно много времени, но какие-то кадры я сохранила и вам сейчас покажу. Решили повесить столовые занавески. И вот смотрите, первую занавеску уже подрезали, повесили. И вот какая разница, да, между, допустим, окном без занавесок и окном с занавесками. Но у нас здесь жалюзи, в принципе, как-то вроде у нас идея была такова, что вечером просто закрываем жалюзи, и, в принципе, было комфортно. Но вот как-то занавеска решили, чтобы уютнее будет. Сейчас остается решить что-то вот с этим окном, потому что здесь оно у нас закрыто, перекрыто комодом, и поэтому, то есть тут либо делать такую же длинную в пол, либо просто укороченную, потому что я так думаю, что комод тут будет стоять довольно-таки долго, наверное. Вот так вот красиво получается. Сегодня темно, плохо, конечно, видно, но такая вот необычная тут вышивка сверху. Похоже вот на эту тюль, но здесь такой рисунок более редкий. Конечно, вот это больше нравится тюль, но как-то уже везде я не хочу одинаковую вешать, которая неплохо смотрится. С нашими вот этими новыми люстрами, про которые я вам рассказывала в прошлом ролике, что мы решили поменять. Вроде бы смотрится неплохо. Фиалки у меня тут на подоконнике вовсю цветут, просто им тут комфортно. И здесь вот такая вот красивая синий с белым, вот она во всей своей красе. Вот, ну и такая вот обычная, просто бордовая. Декабристу тоже тут хорошо. У нас сегодня 1 декабря, за окном снова все тает. Погода 1 градус, в общем, как-то не по-зимнему. Хотя вот с первым днем у нас зимы, можно сказать, с официальным. Вот, у нас сегодня, значит, планы таковы, что мы хотим сходить, обрезать ветки лишние. Хотим, в общем, подкорректировать деревья. Там вот у нас есть деревья немного, потом там далее в конце участка еще есть один участок, где тоже нужно будет привести их в порядок, потому что как-то летом нельзя это делать, весной не хватает времени, да и соку движения весной, а сейчас вот самое время. В общем, хотим немного вот с этим деревом, меджурский орех. Ну, тут мы его практически не будем корректировать, в общем, так вот оно и есть, может быть, пару каких-то сучков уберем. Потом с яблоньками, вот с теми, хочется немного разобраться. Еще смотрите, выращиваю петунью. Ездили мы тут в гости. И, в общем, я смотрю, там петунья в горшочках растет. Значит, она ее срезала, верхушки учинковала и высадила в грунт. И, в принципе, очень хорошо она не растет. В общем, я решила тоже у нее верхушечки срезать. Поставила водичку. Вот, думаю, что она должна дать корни, потому что, смотрите, она такая хорошенькая. Макушечки я у нее тут уже обрезала пару раз, чтобы она все-таки у меня шла не вверх, а у бока. Вот, думаю, что я ее укореню. И такая у меня будет ранняя петунья. Вот, эксперимент, в общем, мой.
нас яблонька растет. И решили мы немножечко ее разрядить. Вот эта вот ветка, она перекрестная. Видите, у нее вот сюда идет ветка. В общем, в принципе, она тут как бы и по сути не нужна. Я вообще не знаю, как ее резать. Да, только единственное, сложно, конечно, подобраться. Вот такая вот большая яблонька. У нас здесь около дровяника. Вот это дровяник. Это вот у нас баня. Тут у нас елочка голубая. И минджурский орех. Огромный, просто огромный. Дима, в общем, колдует. Не знает, как ее обрезать, потому что очень сложно здесь подлезть, на самом деле, вот эту яблоню. Ну, как-то вот пытается, в общем, кругами ходит. О, так быстрее получается, да, вот. Первая ветка есть. Ух ты, сразу такая стала это. Открылась, да, голенькая такая стала. Но так-то вот она гораздо лучше выглядит. Сейчас мы с тобой еще мелочь. Вот эту нужно ветку, которая вовнутрь идет. Ее нужно тоже, Диму, брать. Как вы считаете? Вот эта ветка вовнутрь идет, ее, наверное, тоже нужно будет убрать. В принципе. Вот эта ветка идет вовнутрь, ее нужно тоже убрать. Она вроде бы вовнутрь. Или вот эту ветку убрать. Ну, сейчас подумать надо, как лучше сделать. Убрали мы эту веточку. Правда, на пенек не получилось его обрезать. Сейчас посмотрим, может быть. Сложно подлезть, конечно. В общем, так, разрежаем. Дима поставил лестницу и начал уже обрезать ветки. В общем, вот эти все мелкие веточки, все, которые лишние, ненужные, сильно длинные. В общем, решили мы так ее хорошенечко укоротить, подрезать, для того, чтобы она была, во-первых, она была более пышная, ну и чтобы она давала плоды крупнее, скорее всего. В общем, посмотрели, как это нужно делать, потому что мы, ну, как бы садом так сильно любители, у нас не очень-то много деревьев, и поэтому нет такого большого опыта. Поэтому посмотрели, как нужно сделать, и уже по ходу дела сейчас начинаем обрезать эту яблоньку. Начали мы вот с этой первой.
Долго мы стояли и смотрели вот на эту яблоньку, это китайка, рассуждали, сколько веток и какие нужно отсюда убрать. Честно говоря, у нее такая была довольно-таки широкая крона, а поскольку у нас по забору посажены туй и смарагд, то, естественно, будет либо она перекрывать, либо они будут перекрывать. В общем, мы решили так ее минимизировать и думаем, что и туям, и яблоням будет хорошо. Я вот сейчас смотрю и понимаю, что наши яблони мне напоминают пальмы, которые стригут в Турции, ну или где-то в теплых краях. У них тоже такой идет голенький стволик и сверху разветвление. Показываю вам сейчас садовый вар. Хотела им замазать все ранки у деревьев, все срезы, но не тут-то было. Он у меня оказался из сарайки и был достаточно таким холодным, и сложно было оттуда что-то достать. Поэтому я его отнесла домой. Он у меня там немного отогрелся, но на холоде скажу, что все равно плохо с ним работать. И по ходу еще обнаружила, что у меня одна роза раскрылась, сейчас ее тоже закрыла. И пока Дима обрезает сучки, я решила, что я обрежу гортензию, которая у меня самая такая, одна из первых. Я ее осенью связала, там немного ее обрезала, но, в общем, решила, что есть кое-что доделать и обрезать. Ну, сейчас я уже собираю ветки и хочу прокомментировать вот эти ведра, которыми у меня накрыты гортензии, потому что мы здесь уже пару веточек сломали. Дима не видит, когда он крутится вокруг яблоник, поэтому я их пока прикрыла, а потом все это, конечно же, я убрала. Обрезали вот такую вторую макушку елки. Так, показать. Вот так вот. Такая вот макушка. Их там несколько. Как у нас руки не доходили. Вот сейчас дошли. Заодно старую гирлянду снимем. Вот красивая. Дима, ты можешь еще эту макушку тоже маленько обрезать. Чуть-чуть. Не долезет, да, просто? Может быть, дотянешься? Ее надо чуть-чуть только обрезать. Ой. Смотри, слева вот эта вот ветка, которая вниз. Вот эти вот достанешь? Да, вот их вот тоже чуть-чуть подрезать. Тебе нужно нам сюда поставить.
Вот который под тобой, ветка. Прям под тобой. Да, Вот вот это эту, да, ее тоже можно обрезать. Ага, вообще классно. И она будет пушистая такая. Вообще все вот эти приросты, я говорю, их все обрезают, а она делается более пушистой. Там как раз нормально, по-моему. Вот этот вот прирост. Вот. Вот. Вот Нет, этот? нет, ближе. Левее. Ну вот, ну это тоже, кстати, да. А еще вот повыше. Вот Да, этот? да, вот этот вот. Ага. Ой, такая сразу красивая стала. И вот еще с этой стороны нужно, вот правильно, да. Ну-ка, такой. И давайте с вами поделюсь таким небольшим заказом. Это шампунь и бальзам для моей дочки. Когда мы отдыхали в Турции, мы там приобретали именно такой шампунь и бальзам. Ей он очень понравился, и мы его периодически повторяем. Вот такая елочка, красотка. У нас в итоге вышла. Но с этой стороны, конечно, она такая полуголая. Понятное дело, потому что у нас здесь вот грецкий орех, не менжурский орех. И тень, конечно, он создает елочки колоссальные. Но ничего, она выживает. И так вот стремится ввысь. Немного наклонилась, немного голая с этой стороны. Но, тем не менее, она у нас тоже красавица. И мы ее также любим, как вот этот менжурский орех. Ни от одного дерева мы не хотим пока что избавляться. Так вот они гармонируют, тут стоят, дополняют друг друга. И примерно посажены в один год, в одно время. Так вот тут аккуратненько, красиво занимают. Так вот они у нас здесь почетное свое место, каждое дерево. Деревья мы там тоже все обрезали. Все голенькие стволы стоят. В общем, большой фронт работы мы проделали вчера. У нас снег растаял, небольшой плюс сегодня. Вот, а я сейчас вышла вам показать. Сейчас я соберу все вот эти вот ветки оставшиеся. И теми ветками, которые мы обрезали, я хочу укрыть гортензии, чтобы они не пропадали зря. Розы я уже укрывать не буду, потому что они, в принципе, уже все под укрытием, и мне не хочется их раскрывать. А вот гортензии я как раз свою укрою. Такая вот у нас тут огромнейшая куча просто получилась. Все это мы оставим до лучших времен. И когда уже растает, я думаю, что мы все это сожгем. И будет у нас хорошая зола для наших растений. Видите, какие толстые сучки у нас здесь были. Ну что ж, вот так вот я укрыла
все свои гортензии. Делаем вот такие красивые елочки из веток еловых. Вот они у меня стоят все в ряд, красавицы, им будет тепло вместе с моими тоями. Вот, думаю, что они не спреют, они и так, в принципе, очень хорошо выдерживают зиму. Перед этим я еще их укрыла листвой, поэтому все, думаю, вот так вот у меня хорошо сохранится, по крайней мере, надеюсь. Давайте поближе покажу. Ну, вот такие вот, в общем, кучки у меня из хвойных веток получились. Так вот все хорошо я уложила. Ну, а верхушки, если что, просто обрежу. У меня очень-очень молодые. Я их только вот посадила в этот сезон осенью. Вот. Ну, а весной или, может быть, даже на следующий год я их буду формировать. В общем, вот такие вот у меня здесь красавицы стоят. Я очень рада, что, в принципе, мы елочку подстригли. И еще больше рада, то, что мои гортензии у меня останутся в зиму в полном тепле. Если вдруг у вас есть лишние ветки от елок, то, в принципе, вот так вот можно укрыть ваши гортензии. Ну и давайте я с вами поделюсь покупками, которые я приобрела в Валбересе. У меня их не так-то много. Хочу начать вот такого масла Ки. Я заказываю на постоянной основе. Либо я беру, допустим, кавказский какой-то, вот последний раз брала, мне тоже вроде бы нравился. Сейчас я взяла от Востека. В любом случае, я считаю, что это лучше, чем жарить на обычном масле. Используем его довольно-таки часто. Вот, заказала небольшую баночку. И, честно говоря, цены сейчас на него очень даже кусаются. Так, из продуктов у меня все. На постоянной основе беру перчатки, такие вот обычные. Сейчас у меня вот такого синего цвета, потому что они дешевле, допустим, чем розовые. До этого я брала розовые, белые брала. Но суть-то по качеству они все одинаковые. Нитриловые обычно я беру, неопудренные перчатки. Я их очень часто использую. Размер у меня S. Когда готовлю, я их очень часто использую. Там, допустим, либо с мясом работаю, с рыбой. Ну и вообще мне нравится. Там даже картошку я чищу. Я практически всегда в перчатках. В общем, использую. Дальше у меня еще одни перчатки. Это уже такие хозяйственные. Вот этого бренда я вообще брала впервые. Даже ножницы не нужны. Я ориентируюсь на отзывы. И по ним, собственно говоря, беру. Смотрите, у них нету, такой бывает, велюровой подкладка. Нет, то есть они такие вот достаточно... Скажем, вот такие они прочные, но без этого подклада. И вот смотрите, размер S, но я считаю, что очень так даже свободненько можно было бы, например, на мою руку XS брать. Ну, что есть, возвращать, естественно, не буду. Вот, это то, что касается таких хозяйственных нужд. Далее взяла себе вот такую свечу. Мне, кстати, очень нравится вот этот вот аромат. Я покупала эту свечу еще в прошлом году в Фамилии. Мне очень нравится. Мне нравится, какой она аромат истончает. В общем, вот посмотрите, там названий много разных. Я вам покажу поближе. Такой приятный аромат, ненавязчивый. Нравится мне она. Вот так вот иногда я ее зажигаю. А сейчас я взяла такой, знаете, на зимнее время. Здесь у меня апельсин, мед и корица. Это натуральный воск. Тоже довольно-таки такая приятная, пахнет какой-то ванилькой. Также ориентировалась на отзывы, ну и на свои предпочтения. В общем, такая вот небольшая свеча. Буду ее в вечернее время зажигать. Куда-нибудь хочу поставить на прикроватную тумбочку. Так, ну еще что касается аромата, взяла диффузер. Вот такой фирмы. У меня мой тоже практически заканчивается. В комплекте идут 5 палочек. И я взяла по стандарту табак ваниль. То есть у меня есть такой красивый флакон. Я просто переливаю. Вот, ставлю в палочки. Ну, как правило, все 5 я не ставлю.
я ставлю где-то палочки 3 либо 4. Вот. Но если хочется, допустим, такой сильный аромат, то можно и 5 палочек поставить. И вот я тоже довольно-таки часто покупаю. Мне нравится табако-ваниль. На мой взгляд, такой тоже ненавязчивый, приятный аромат. Из таких покупочек все. Так, далее мы переходим уже к семенам. Взяла семена петуния. Так, семена профи, итальянская селекция, петуния гибридная, пендолина. Пендолина, не знаю, как правильно читается. Пендолина Роуз Ай. Хочется мне, там семян, наверное, немного, хочется мне именно вот такой вот пурпурно-красный цвет в свою коллекцию принести. А сейчас еще рано, где-то после Нового года буду заниматься посевом. Там, где я еще заказала некоторые цветы, я вам тоже покажу, пока что еще не пришли. Смотрите, какой красивый, алый красивый цвет. Очень мне понравился. И заказала себе еще сыворотку для лица. Здесь очень маленький объем, 10 мл, решила попробовать. Вот так она называется, такого бренда. Читайте сами, потому что я, скорее всего, могу исковеркать. Вот здесь сыворотка идет для лица, шеи, вокруг глаз. В общем, я взяла именно на пробу маленький объем. Стоила она 839 рублей, по-моему. Это сыворотка с пептидами, с коллагеном. В общем, лифтинг-эффект. Это корейская сыворотка. Я также выбирала по отзывам и по рейтингу. Я говорю еще раз, взяла на пробу маленький такой объем, потому что, ну, не дешевый, да, 10 мл в районе 1000 рублей стоит. То есть надо попробовать. Там есть у них, по-моему, 30 мл или 50 мл. Ну, то есть следующий объем, если мне понравится, то я возьму обязательно. Давайте с вами раскроем, посмотрим. Так, что у нас здесь? Здесь у нас, значит, какой-то подарок, наверное, за отзыв. И идет вот такая небольшая ампула и пипеточка. Здесь вот указаны рекомендации, как ее вскрывать, как пользоваться. Название можете еще посмотреть раз. Так вот она называется. Здесь у нас все на корейском языке. Made in Korea указано. Вскрывать я ее сейчас, наверное, не буду. Так, ну и вот такая стеклянная пипеточка. То есть, я так понимаю, откручиваем колпачок. Хотя давайте я вскрою, посмотрю. Оба. Вот так я ее вскрыла. Ну, маленькая, конечно. Не знаю, если на пару недель хватит, то будет замечательно. Сыворотка, на мой взгляд, ничем не пахнет. Давайте попробуем. Так, как надевается. Пипетка у нас не стеклянная, она, оказывается, силиконовая. То есть я сначала не поняла, как надевается, но потом обратила внимание, что силиконовая. Так, ну и давайте попробуем капельку одну. Вот так вот. Такая вот маслянистая сыворотка. Ничем не пахнет, маслянистая и очень хорошо впитывается. То есть вот она сразу... Но я говорю, у меня еще кожа, в принципе, кожа рук, кожа лица, она такая сухая, она у меня благодарная в этом плане, что она все хорошо впитывает. Вот, в общем, такая вот сыворотка. Никакого жирного здесь у меня эффекта не осталось. Смотрите, такое ощущение, как будто как-то она сразу разгладила кожу. Не знаю, может, это мне так кажется. И такое ощущение, как будто бы лифтинг-эффект на самом деле присутствует. Не знаю, посмотрим, конечно. Я говорю, если мне понравится, то я хочу еще взять, значит, еще одну сыворотку. Потом я хочу взять сыворотку именно вокруг глаз. У них есть еще крем. Возьму еще крем для лица. В общем, не знаю. Попробую. Ну и, собственно говоря, вот это все, чем я хотела с вами поделиться. Такие у меня небольшие покупочки. Но ставку я здесь сделала именно вот на эту сыворотку. Еще раз можете посмотреть.
бренд, как она называется. Вот, хотела я вам ее показать, но потом думаю, все, что тут я собрала, все я вам и покажу, совсем с вами поделюсь. У меня тут такая вот небольшая новогодняя композиция. Вот эта веточка живая от нашей голубой ели, мы ее постригали буквально в эти выходные. Вот веточку я поставила. Вы знаете, никакого аромата. Вот когда мы стригли елку, там такой аромат был, прям такой аромат был хвойный. А вот поставила одну веточку, честно говоря, никакого аромата нет. Наверное, возможно, было бы логично поставить несколько веток. Ну вот как-то у меня пока вот такая композиция образовалась. И присмотритесь, фамилия вот к этой свече. Очень она мне нравится. Такой, знаете, дорогой и ненавязчивый аромат. Еще, кстати говоря, я с вами делилась занавесками, которые я сюда приобрела довольно-таки давно. Наконец-то мы их повесили. Вот так здесь смотрятся эти занавески. Но сейчас, наверное, я все-таки повесила бы такие более спокойные, однотонные. Ну, если они есть, в принципе, пускай повисят. А уж если они мне сильно разонравятся, то закажу другие. А так вот смотрится неплохо, красиво. Давайте еще раз вам покажу рисунок. Ну, в принципе, сам по себе рисунок мне нравится. Просто, может быть, немного не в эту комнату. Ну, не знаю, присмотрюсь. И фиалками я с вами тоже делилась. Смотрите, у меня тут какая красавица расцвела. Вот такая вот необычная фиалочка. А у нас сегодня 4 декабря. Смотрите, сколько у нас снега. Весь снег у нас растаял. В общем, как-то вот так вот. Ну ладно, говорят, что к концу недели должен быть снег, поэтому ждем. И я вот сюда еще решила приставить эту декорацию. Думаю, может быть, здесь на комоде будет тоже неплохо смотреться. Тут у меня, в принципе, эта вот свеча, она у меня тоже на постоянной основе здесь стоит. Ну, я с места на место переставляю. Ну, так вроде бы тоже неплохо смотрится. И вот еще, что касается занавески. В общем, здесь я вот совершила такую глупость. Вот скажите ваше мнение какое. В общем, она была, здесь занавеска тоже длинная. В общем, сомневалась, либо сделать ее длинную. Но тут у меня комод, и я как бы умом понимаю, что за комодом она, в общем-то, не будет смотреться. Да? Ну, как бы спрячется за комодом. И решила вот так вот ее, значит, обрезать. И вот сейчас, когда мы ее повесили, на мой взгляд, мне кажется, какая-то здесь такая, как коротышка стала. В общем, мне не нравится. Как вы считаете, чтобы она была во всю длину или вот так вот короткая? На этом подоконнике у меня орхидеи вовсю цветут. Некоторые еще только набивают бутоны, зацветают. В общем, так вот. И здесь на комоде я периодически меняю композиции. У меня тут тоже они разные стоят. Вот, но вот эта занавеска, конечно, короткая, мне не нравится. И самое это страшное, что я сейчас зашла в Альберес, хотела перезаказать одну занавеску, а их нет. Это турецкие занавески. Не знаю, либо они, в принципе, уже вышли из производства. Не знаю, я, конечно, кинула их в лист ожидания, но что-то у меня сомнения гложет, что их, скорее всего, не будет. И похожих таких нет. В общем, не знаю, вот такая дилемма. Ну, вот такая вот коротышечка на этом окне у меня здесь висит. Честно, мне, конечно, не нравится. В целом они смотрятся вроде бы неплохо. Вот с вами поделилась такой моей тоже тут проблемкой небольшой. С одной стороны, да, комод, и как бы вроде бы она тут длинная бы и не нужна. Но с другой стороны, если был бы комод, допустим, пошире, тогда бы, может быть, и смотрелась эта занавеска неплохо. Вот комод не такой широкий, мы его когда-то в свое время в Икее покупали. Так он тут вроде бы хорошо встал в эту нишу. Ну вот я говорю, занавеска у меня немного такая засада получилась. Вот эти вот свечи, они светодиодные, включаются, выключаются и включаются. Такое у них как будто бы потрескивание небольшое происходит. Друзья, а я с вами прощаюсь и до новых встреч. Спасибо, что смотрите, подписывайтесь. Всем пока-пока.